Друзья, всем привет! Это средство поможет восстановить, очистить кишечник и смягчить, успокоить затяжной кашель. Напиток 2 в 1 для кишечника и от сильного сухого кашля. Напиток оказывает благотворное воздействие на состояние верхних дыхательных путей и верхние доли бронхов. Понадобится 1 плод высушенного инжира и стакан молока. Инжир я предварительно помыла. Кто уже раньше пробовал готовить это средство, могли столкнуться с такой проблемой, что во время варки молоко сворачивается вместе с инжиром. Поэтому инжир я проварю 1 минуту в кипящей воде. После того, как инжир проварился, откладываю его пока в сторону. Теперь довожу молоко до кипения. Пока молоко закипает, инжир остыл, нарезаю его небольшими кубиками. Вот я разрезала инжир на 4 половинки. Молоко закипело, в кипящее молоко добавляю инжир, довожу опять до кипения и варю 1 минуту. Затем накрываю крышкой. Как видите, способ рабочий, молоко не сворачивается, все отлично получается. А также молоко может свернуться из-за того, что оно не свежее. Причин может быть много. Может молоко свернуться из-за того, что инжир, возможно, чем-то обрабатывают. Поэтому я его предварительно хорошенечко помыла под проточной водой, а затем еще прокипятила в воде. Ну вот все, сейчас минутку покипит молоко, я его накрою крышкой, и под крышкой он будет настаиваться 15 минут. Отвар с инжиром остыл и стал теплым, теперь его можно применять. В теплом виде перед сном. К утру кашель станет мягким, станет намного легче дышать, болезнь отступит, состояние больного улучшится очень сильно. Инжир, который остался, нужно съесть. Это хорошо почистит стенки кишечника. Пьют напиток от 3 до 10 дней. Обычно после первого применения на следующий день настает облегчение. Противопоказаний практически нет, кроме сахарного диабета. Может быть индивидуальная непереносимость или непереносимость молочных продуктов. Всем спасибо за просмотр, будьте здоровы, до новых встреч на канале.